В Испании найден убитым российский летчик-предатель Максим Кузьминов, который в свое время угнал российский вертолет Ми-8 и передал его украинской стороне. При этом подвел под гибель двух своих сослуживцев. Его расстреляли возле гаража и проехали по телу на машине, машину которую позже нашли в другом городе сожженным. По словам соседей в Испании, где он жил, он вел разгульную жизнь, наркотики, алкоголь, кричал, постоянно рассказывал про свою жизнь. Поэтому непонятно, кто его мог ликвидировать, российские или украинские спецслужбы. Но понятно одно, что рано или поздно кара настигнет всех предателей. Что вы думаете по этому поводу? Какие у вас есть свои догадки, что мог случиться или кто его мог устранить? Пишите в комментариях.